можно солью посыпать. Соль это соль, а вода это вода. Что поменяется тогда? Станет много воды. А если вдруг море стало мертвым из-за сахара, то что тогда делать? Ну так можно солью посыпать. А если у меня диабет, то что тогда мне делать? Прости, мальчик, но это твоя вина. А если порядок нарушен, но все придерживаются противоположного мнения, то что тогда делать? Ну так можно солью посыпать. А если кто-то распространил про тебя неправду, но все в нее верят, то что тогда делать? Ну так можно солью посыпать. А что именно я должен посыпать? Голову, ноги, руки или вообще что? Тебя что-то не устраивает, так расскажи мне что. Но я ведь рассказал, что простите, но нам этого недостаточно. Если все забыли про эсперанто, то как мне поступите? Ну так можно солью посыпать. А если интернет заполонили антропоморфные силы, то что тогда делать? Ну так ты можешь солью посыпать. А как избавиться от небезопасного для труда и семьи контента? Чтобы я не спросил, мне все равно станут отвечать все одинаково. Ну так можно солью посыпать. Топ-15 самых глупых людей в мире, и я даже знаю, кто получит нулевое место. Задолбали вы это говорить. Я всего лишь хочу узнать ответы хотя бы на некоторые мои вопросы, но вы все мне отвечаете одинаково. Может, ответите все-таки мне так, как нужно. Может, вы еще мне посоветуете использовать сахара? Тогда это станет вообще полная жуть. С этими словами мы солидарны, но все остальное неправда. Мы не понимаем вас вообще. Сейчас слово пакость и слово радость — это почти одно и то же. Чуть не разрушили разницу. Все такие умные? Хоть кто-нибудь может объяснить ребенку? Полностью солидарен. Понятия не имею, как это получилось вообще. Совсем ничего не понятно. Таким же успехом я мог посоветовать людям посыпать ноги солью, чтобы стало им теплее. И это вместо того, чтобы посоветовать им надеть штаны потеплее. Даже
можно сахаром посыпать. Ты не исправишь ни одну проблему без нас. Сыпешь, Солью. вот и все.